снега, бушуют вьюги, а в печке теплится огонь. Живет, живет село родное, поет, поет в селе гармонь. Живет, живет село родное, поет, поет в селе гармонь. Закрыли небо тучи злые, ну а в душе моей светло. Я остаюсь навек с тобою, мое любимое село. Я остаюсь навек с тобою, мое любимое село. Но после ночи будет солнце, и доброта заменит зло. С любовью, верой и надеждой живи, живи, мое село. Пройдут снега, затихнут вьюги, но в печке будет греть огонь. Живет, живет село родное, поет, поет в селе гармонь. Живет, живет село родное, поет, поет в селе гармонь. И будет жить село родное, и будет петь в селе гармонь. И будет жить село родное, и будет петь в селе гармонь. Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и хорошей, доброй песни. Как всегда, мы с вами встречаемся на передаче «Искры камина» в гостях у Митрофановны. Здравствуйте. И сегодня к нам в гости пришла молодая талантливая певица Татьяна Пермякова, которая уже давно в областном клубе «Гармония» участвует во всех наших мероприятиях, во всех концертах. Вы ее, конечно, знаете, но вот сегодня мы ее пригласили, потому что хотим вам еще подробнее рассказать о ней. У нее в репертуаре появились новые песни, и все у нее по-новому. Тань, как начиналось твое творчество? Расскажи. Ну, с 3 лет меня бабушка уже заставляла учить песни, Кокорина Галина Никифоровна, за что ей отдельное спасибо, низкий поклон. Благодаря ей, можно сказать, у меня и появилась эта любовь к народной песне. Это Красноармейский район? Красноармейский район. И бабушка там же прожила? Да. Ну вот я хочу добавить, что Таня получила образование в агроуниверситете. Она инженер сельскохозяйственного производства. Но, тем не менее, она настолько любит наше дело, настолько она любит петь, что поступила еще в один вуз и сейчас продолжает обучение в Челябинском институте культуры. Тань, вот тяжело тебе давалось вот это решение еще одно образование получать? На самом деле нет. В институт культуры я, можно сказать, поступила со 2-го раза. Первый раз я поступала 5 лет назад, когда окончила 11 класс. Подавала я документы и в институт культуры, и в аграрный университет. Но так как мне не хватило 2 балла на бюджет, я решила пойти в аграрный. Ну, когда окончила его, я решила, думаю, у меня стоял выбор. Либо я поступаю, дальше иду в магистратуру по агрономии, либо поступаю в другой институт. Ну вот я решила снова попробовать свои силы и поступила в институт культуры. То есть я поняла, что это моя судьба. Я думаю, 2 высших образования никогда в жизни не помешают, а наоборот только помогут понять хорошо песню, понять по-человечески, оценить стихи песни и так далее. Мы Татьяну с вами знаем уже не понаслышке, а любим ее и ходим на все концерты. И я думаю, если сейчас Танюша для нас что-нибудь споет, мы с удовольствием послушаем.
твою я гадала, свечи белые зажигала, венок на воду опускала, злато солнышко заиграла, ноги боссы в росе купала, цветок счастья в лесу искала, твое имя ветрам шептала. Нагадала, нагадала, на любовь соли мало, на любовь еще травы, а вокруг парни бравы. Нагадала, нагадала, на любовь соли мало, на любовь еще травы, а вокруг парни бравы. В синем небе расцветает лен, мою душу растревожил он. Солнце красное, приди с полей, непогодушку с души развей. Приготовлю колдовской настой, чтобы жили счастливо с тобой, чтобы все делили пополам, а судьбу доверим небесам. Нагадала, нагадала, на любовь соли мало, на любовь еще травы, а вокруг парни бравы. Нагадала, нагадала, на любовь соли мало, на любовь еще травы, а вокруг парни бравы. На Ивана да купала, на любовь твою я гадала, свечи белые зажигала, венок на воду опускала, злато солнышко заиграла, ноги боссы в росе купала, цветок счастья в лесу искала, твое имя ветрам шептала. Нагадала, нагадала, на любовь соли мало, на любовь еще травы, а вокруг парни бравы. Нагадала, нагадала, на любовь соли мало, на любовь еще травы, а вокруг парни бравы. Нагадала, нагадала, ой-ей-ей-ой, нагадала, нагадала, ой-ей-ей. Нагадала, нагадала, на любовь соли мало, на любовь еще травы, а вокруг парни бравы. Ну, здорово. Вообще приятно слушать вот от молодого исполнителя песни про любовь. У нас, как правило, в гармонии много взрослых людей, талантливых, которые уже прошли, имеют большой жизненный опыт. А вот Таня только все начинает, и начинает очень здорово, громко о себе заявила. Приходит много писем с просьбой поставить, включить в программу песню в исполнении Татьяны. Так у нее и в репертуаре вот буквально через день и каждый день она на почту, на электронную присылает. Послушайте, послушайте, у меня новая песня. Вот просто бегом вперед, молодец. Энергии непочатый край. Тань, так и надо. Спасибо. Порой судьба, как вольная тропинка, петляет, вьется, наугад ведет, а сердце ищет, ищет половинку,
Танечка, вот ты часто бываешь, я бы сказал, практически всегда бываешь на всех концертах «Играй гармонь». У нас Во Дворце во культуры Дворце культуры железнодорожников. железнодорожников, да. И внимательно смотришь за другими артистами, и сама для себя подбираешь песни. И сейчас и выходишь на сцену с интересными песнями, на мой взгляд, с очень интересными, такими молодежными. Где ты их находишь, эти песни? Ну, иногда слышу по радио, так слышу, сразу песня понравилась, себе репертуар. Ну, по телевизору, По там что-то где-то. телевизору, Вот. из концертов какие-нибудь. Ну, интересное дело, что берешь ты песни не сильно популярные, а вот какие-то они очень интересные и близкие, и характерны для тебя, как для исполнителя. В моем саду светит сирень, заря в ней отражается, и прилетает соловей в мой сад, когда с весной встречается. И прилетает соловей в мой сад, когда с весной встречается. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. В окошке светится луна, в ночи мне улыбается, и вновь поет мой соловей в саду, поет, не унимается. И вновь поет мой соловей в саду, поет, не унимается. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Ой-ой-ой-ой-ой. Я выйду в сад, дохну весной, с душою песнь сливается. Лети, мой милый соловей, в края, где свет любви рождается. Лети, мой милый соловей, в края, где свет любви рождается. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Молодец. Как вот ты умудряешься совмещать учебу в институте со своей вот повседневной жизнью и вот с концертной деятельностью? Это наверняка трудно. Это надо отпроситься с занятий, а где-то даже обмануть, даже убежать. Бывает такое? Бывает? Бывает. Нет, я хочу сказать, что Таня круглая отличница. Я очень внимательно слежу Значит, за ей- учебным процессом. И я точно знаю, что она круглая отличница. Ей разрешают так молча. Беги, Танюша, пой, защищай честь нашего института. Ну, она не злоупотребляет, видимо, все-таки. Тань, как ты умудряешься и учиться, и работать, в концертах участвовать? Было бы желание. А так можно все Еще же успеть. порепетировать надо. Дома ты много репетируешь, часто? Ну, когда очень много песен, особенно перед концертом, надо же обновлять свой репертуар. Приходится репетировать по часу, по два, где-то так. Уходит времени много на подготовку. И сейчас есть возможность в институте там работать с профессиональными вокалистами, преподавателями, они Да. помогают тебе, В да? институте очень хорошо, мне очень нравится учиться. Преподаватели идут навстречу. Вот я сейчас, например, учусь на кафедре этнокультурного образования. Дополнительно посещаю иностранные языки. Вот сейчас, по крайней мере, начала заниматься профессиональным вокалом, постановку голоса. Так что в дальнейшем еще хочу развить.
недалек тот день, когда ты под баян запоешь на английском языке. Я только В это. далеком будущем. Да. Молодец. Споем что-нибудь, Таня, еще? Конечно, с удовольствием. Полюбила я парнишку и не знаю, как мне быть. Про любовь ему девичью говорить не говорить. Если он меня не любит, как про это мне узнать? Нарвала в поле ромашек и решила погадать. Если он меня не любит, как про это мне узнать? Нарвала в поле ромашек и решила погадать. Ромашка, ромашка, дай мне ответ, любит парнишка меня или нет? Сижу и гадаю у быстрой реки, а в воду летят и летят лепестки. Сижу и гадаю у быстрой реки, а в воду летят и летят лепестки. Каждый день его я вижу, но при встрече он молчит. Улыбается, но первый о любви не говорит. Я не знаю, что мне делать, надо вновь букет нарвать. И опять у быстрой речки на ромашке погадать. Я не знаю, что мне делать, надо вновь букет нарвать. И опять у быстрой речки на ромашке погадать. Ромашка, ромашка, дай мне ответ, любит парнишка меня или нет? Сижу и гадаю у быстрой реки, а в воду летят и летят лепестки. Сижу и гадаю у быстрой реки, а в воду летят и летят лепестки. Ромашка, ромашка, дай мне ответ, любит парнишка меня или нет? Последний остался в руке лепесток, он тебя любит, сказал мне цветок. Последний остался в руке лепесток, он тебя любит, сказал мне цветок. Ромашка, ромашка, дай мне ответ, любит парнишка меня или нет? Последний остался в руке лепесток, он тебя любит, сказал мне цветок. Последний остался в руке лепесток, он тебя любит, сказал мне цветок. Ну, такие разные, такие хорошие все песни. И так они, Таня, тебе подходят, эти песни. Они такие современные, все молодежные, с длинным началом, с длинным окончанием, с кодой, да, с музыкальным каким-то решением современным. А вообще спасибо тебе, Тань, что ты пришла к нам. Спасибо большое, Откликнулась, пришла к нам на передачу. Вот сидя рядом с тобой, мы себя почувствовали молодыми, где-то романтиками, помечтали. А если вы хотите себя повспоминали. почувствовать молодыми, вы приходите во Дворец культуры железнодорожников на наши концерты и всех наших исполнителей там увидите, в том числе и Таню Пермякову. Спасибо, что пригласили в передачу.
Ну и хочу, пользуясь случаем, сказать огромное спасибо Виталию Абрамовичу, потому что он в свое время разглядел во мне талант. Благодаря ему я познакомилась с вами, благодаря ему я, можно сказать, и пойду в ДК ЖД. Так что спасибо огромное и вам, и ему. Ну, это здорово. И мы будем всегда рассчитывать на сотрудничество с тобой. Мы всегда будем приглашать тебя в наши программы, в наши концерты. Как в лесу, лесу зеленом, где растут дубы, собирала на поляне девушка грибы. Собрала грибов и надо ей домой идти, да тропинку нелегко найти. То валежник, то седые кочки, то трава густая. Грибы, грибы, грибочки, грибы, грибы, грибочки, и калина, и малина, ягода, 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 ягода лесная. Позвала людей девчонка, и на этот крик вышел парень синеглазый, молодой лесник. Помогу, сказал он, коли надо провожу, по дороге лес я покажу. И валежник, и седые почки, и траву густую. Грибы, грибы, грибочки, грибы, грибы, грибочки, и калину, и малину, ягоду, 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 ягоду лесную. За орехами ходили много раз вдвоем, а потом сыграли свадьбу, свадьбу всем селом. И пошли сыночки, дочки просто благодать, как грибочки всех не сосчитать. И во всем, наверное, виновата осень золотая. Сыроежки и маслята, груздя, рыжики, опята, и лисички, и волнушки, и веселые краснушки, неказистые сморчки, старички, боровички, земляника, ежевика, и черника, и брусника, и калина, и малина, ягода, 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 ягода лесная. Вот так. Пишите нам письма. Адрес простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа Искры камина.